Вітаємо вас на Дніпропетровському державному, в ефірі Час порад. У першій частині нашої програми ми продовжуємо розказувати вам, яка допомога потрібна нашим військовим на Сході. А у другій частині, як завжди, цікавий і корисний майстер-клас. Тож залишайтеся з нами, багато всього цікавого попереду. У нас у студії волонтер Олександр Островський. Доброго дня. Здравствуйте. Ви займаєтеся волонтерською діяльністю вже багато років, так? З Чого почалося? Чи з жахливих подій в Україні, чи ще раніше? Це Почалося раніше. Просто не знав, що це називається волонтерська діяльність. це у вашій передачі, том, що це були кошечки, собачки, стерилізація, ну, І коли жахливі події почалися. Вы опять, То же самое, да, чем можем каждый человек. Да. Я думаю, тот, любой человек, который занимался кошечками и собачками, сейчас волонтер. Просто нет пока такого анализа. То есть это, наверное, в душе как-то у каждого человека. Просто у кого-то это когда-то, у кого-то сейчас, у кого-то завтра. Вы допомагаете 25-й бригаде ВДВ. Чем, Чо, чему самое им? <свят> Организован был благодейный фонд «Народная армия». Директор фонда Владислав Титарев, там в интернете он известен в фейсбуке, Владислав Завадский и Татьяна Рычкова. 25-я бригада наша родная Днепропетровская, и поэтому было принято решение постараться помочь одному подразделению, но качественно. Все усилия были направлены именно на помощь 25-й бригаде, но потом вот сейчас. Непосредственно оказываем помощь ну, всем, кто обращается, всем, чем можем. Не всем, к сожалению, можем помочь. Не всем я имею в виду, не всем подразделениям и не всем и не всем, чем просят, мы можем помочь. Но максимально стараемся делать много для тех. Но все-таки основное направление это 25. е Чего всем обеспечены за раз, хлопцы, стеи брыхали. Что им еще необходимо? Мне посчастливилось, неделю назад я рассказывал, мне задавали вопрос, был ли я там. Вот у меня не было, сегодня я уже могу сказать, что я был. Вот я видел, как ребята там служат. Есть, есть вопросы, которые касаются генераторы нужны кому-то там. Есть такие точечные моменты, которые мы устраняем. Такого, чтобы массово у кого-то чего-то не было, да, нету берцев, нету бронежилетов, нету касок, нету формы, такого нет. То есть всем более-менее обеспечены. Но форма приходит в негодность. Да? Я видел там ну, не совсем нормальные штаны, в которых, наверное, уже служить нельзя. Хотелось отдать свои. Но это точечно устраняется. Это как раз там, где мы можем помочь. Хотелось бы обратиться к нашему государству, да, которое Министерство обороны, чтобы помогло там, где мы не можем помогать. Это вооружение, это боеприпасы, это средства защиты, это средства наблюдения, средства разведки. Это там, где мы не можем помогать. Да? Это войсковое вооружение. Оно все есть, почему его нет вот в 25-й в части, в том числе, непонятно. Но эти вопросы будуть заданы. Чим можете допомогти наші глядачі, Нас зараз дивляться і гадає багато, у кого виникає думки, що і вони можуть допомогти хоч чимось. Куди звертатися і що найнеобхідніше? Значить, Необходима любая помощь, которую может оказать человек. Помощь не только требуется для военных, требуется помощь там, в госпитале, в нашем больницах, в наших помощь требуется переселенцам, как бы это ни звучало сейчас, да. Но о них тоже нужно думать и заботиться. Вот. Нам непосредственно нам, сейчас нужен склад. Мы не можем найти один склад, одно помещение, где мы сумеем все организовать, чтобы это было все в одном помещении. И так, чтобы было удобно расположено по подъезду транспорта, и так, чтобы мог быть какой-то кабинет, где будет сидеть человек, который будет все это координировать, раздавать, выдавать, принимать. Вот в этом есть необходимость. Если кто-то из телезрителей услышит и сможет помочь, то телефоны мне обещали, что будут указаны. Так, указаны. И вот звоните, мы даже готовы какую-то нормальную арендную плату платить за этот склад, но он нам нужен. Желательно в центральной части. міста, десь в районі набережної, на правому берегу. Вот Будемо сподіватися, що глядачі подивляться і зателефонують вам з пропозиціями. Щодо вашої подорожі в Авдіївку, якою вона була, які емоції та як наші хлопці вас зустрічали, в як... якому вони стані психологічному зараз знаходяться? Ну, Дай Бог, чтобы наше население находилось вот здесь, в Днепропетровске, в таком же психологическом стане, как находятся те бойцы, те солдаты, те офицеры, которых мне удалось, ну, с которыми мне удалось встретиться лично. Вот э, наши парни настроены очень хорошо, очень решительно, очень правильно. Не совсем все понимают в действиях командования, но понимают, что нужно делать, как нужно делать и готовы делать. Вот, встречали нас очень тепло, очень душевно, очень неожиданно. Для меня это первый, как вы говорите, первый, ну, я его назвал выезд, я футбольный болельщик, мы называем выезды, у нас бывают. Вот это был первый такой выезд. Спасибо, опять же, Владу и Саше <coughs> Гриценко за то, что взяли меня с собой, позволили вот поехать очень совсем по-другому все воспринимается. Такую поездку нужно было. Вот мне, я сейчас в госпитале там помогаю, вот мне вот видя этих ребят, нужно было прочувствовать, что происходит там. И когда едешь, да, твою машину сносит в тювет, и стреляют, из той, и с той стороны летят грады. Ну, такие ощущения, ну, очень интересные ощущения. Жахлеви, угу, мабуть. Ну, не совсем так. Хочется там побыть и чем-то быть полезным уже там. Скажем так, ощущения мои были именно такие. И виникает гордость за тех хлопцев, которые уже рік боронят нашу Украину. Настоящие герои. И не важно, кстати, в какие штаны на них при этом одеты, важно посмотреть им в глаза, чтобы понять, что это настоящие герои, настоящая гордость Украины. А то, что эти парни в основном из Днепропетровска, у которых мы были, так вообще переполняет гордость за то, что это еще и твои земляки. Но все же таки что эти хлопцы уже нарешті, очень скоро повернутся в мирные места и все это закончится. Никто из ребят, которые находятся там, не хочет войны. Вот поверьте мне, все думают только о мире. Вот, я имею в виду тех ребят, которые с этой стороны находятся. К сожалению, те, кто находится с другой стороны, мне кажется, что они совсем не знают, что такое слово «мир». И им это не интересно. Они живут в этих ощущениях, они живут этими... Они живут... Они живут войной уже, они не знают, чем жить по-другому, это ну, не совсем не лучшие представители населения тех, тех областей, и, те, и приезжают не лучшие из России, да, не лучшие представители. Это те, в основном, которые не хотят работы, да, или которых выпустили чуть раньше из тюрьмы с тем условием, что они поедут сюда убивать наших ребят. Вот, ну, наши ребята хотят только мира, и хотят, чтобы поскорее этот мир наступил. И даже, когда хлопцы находятся в госпитале с ранениями, они уж прондут повернуться и снова защищать державу. Так? Я не встретил в госпитале ни одного пока бойца, который пошел на выздоровление и сказал мне, это все надоело, я остаюсь дома, или я не хочу, я все сделаю, чтобы остаться. И я от всех, у кого, ну, от кого я слышал, что они хотят дальше, вот у всех, кого мне удалось услышать, все хотели только вернуться, все хотели к своим к братьям, свои подразделения. Это не 25, это все подразделения, которые поступали сюда. Госпіталям також потрібна допомога. Яка нас дивляться наші глядачі? Чи потрібні можливо речі якісь теплі, чи продукти харчування? От можна ж приносити прямо в госпіталь до хлопців. Прямо в госпіталі, прямо на проходної, там є волонтерський центр. Там ну, в госпіталі постійно як, продукти питання необхідні Ну не є продукти питання. Ну, потрібно все, скажем так. Нужні перев'язочні матеріали, малі знаю, бинты були нужны. Одноразовые шприцы, по-моему, сейчас есть. Пришел большой гуманитарный конвой из Чехии. Наши друзья помогли. И там медикаментов много пришло. То есть вот такое. Ну, в принципе, все есть, но в госпитале есть. Можно позвонить и узнать, что там нужно на данный момент. Можно посмотреть на сайтах, потому что каждый день в по Мечникова, по четвертой больнице, по госпиталю. Каждый день обновляется информация, потому что сегодня нужен сыр, а завтра нужны носки. Краще зателефонувати лучше і… Теле... – да, лучше телефону, от телевізори не потрібні точно. Тобто госпі, краще з'ясувати, що потрібно, а не просто приносити. Да. До речі, щодо дружніх народів, вони допомагають дуже активно нашим хлопцям. Так, от да. я знаю, що Владислав їздив у Литву. так він звідти привіз бронемашину нашим хлопцям. Да. Тобто допомагають як допомагають, розкажіть ще які були випадки. Сейчас наш друг, да, мой новый друг, появившийся Джексон, да, Евгений, находится в Литве на реабилитации после ранения. В ему сделали операцию, поставили пластину в голову. Титанова, он сейчас на реабилитации находится в Литве. Перед этим он был на реабилитации в Польше и в Чехии. То есть можно от него узнать, как принимают там наших ребят, наших солдат. Они такие же герои. Все украинцы там герои. Ребята, которые там ну, выходили на Евромайдан, это сейчас активные волонтеры. А волонтеров стало еще больше. И, кстати, там Евромайданы до сих пор продолжаются. Там до сих пор выходят. Вот в Праде, в частности, я точно знаю, до сих пор выходит Евромайдан за Украину. Это очень приятно знать, что поддерживают у мире Украину, что, может быть, не одни мы, так, что есть поддержка. Да, эти ребята договорились на Западной Украине из Тернополя позавчера, если я не ошибаюсь, пришел пришел автомобиль или два автомобиля полностью загружены домашними консервами, колбасами, вот такими-то какими продуктами питания из наших друзей, наших братьев с Западной Украины, вот, которые организовали ребята из Чехии. Вот так, вот это, вот да, до парадоксов доходить, но це так. Це просто уже, ну, это все, это один народ, уже какой-то, це європейці. Дуже втішно, що Україну вже причисляють до Єв... до Європи, туди, куди ми так прагнули, і куди задля чого збирався Майдан. Все дело в том, что Украина же в Европе, она по-любому в Европе. И европейцы всегда, да. да, нам удавалось поездить в Европу там за Днепр, за команду, мы ездили. И мы всегда там были европейцами. На нас никогда не смотрели как-то по-другому, да. В отличие даже, скажем, от тех же россиян, вот, которых очень много нормальных людей нужно отделить там Кремль и вот этих вот, ну, и нормальных людей, которые тоже есть. Они немножко, они немножко, очень страшно зазомбированы, да, но это все придет прозрение к населению. Есть Кремль, есть россия есть москва это разные такие, разные поселения разные населения этого государства россия формирование этого наверное скоро забудем уже о россии. но дело в том что вот в европе украинцев встречали ну вот насколько я сколько я там был всегда очень тепло. Во, они впечатывали дружность наших народов. Мы были европейцами всегда. Это в правительствах мы не были европейцами. Еще у кого-то в мыслях мы были не европейцами, да? Там у наших правителей, да, мы не были европейцами. Мы были быдлом, там козлами. кем мы только не были, да? Майданутами. кем бы не были. Но мы не были европейцами. Да? Но мы-то всегда были в Европе. Ну, всегда. Але зараз ми українці, і цим пишається, мабуть, кожен мешканець нашого міста і взагалі України. Зараз дуже гордо бути українцем, дуже почетно бути українцем. І то, що коли змінилися паспорта, і э, в паспорті вбрали національність, і тепер всі українці, це теж дуже правильно зроблено. Всі українці. Так, можливо. Зараз ми ідентифікуємо себе як справжня нація завдяки цим трагічним подіям, які, на жаль, сталися. Так, але ми всі будемо прагнути і допомагати нашим хлопцям. Гадаю, наші глядачі звичайно долучаться до допомоги і прийдуть і в госпіталь, принесуть хоч щось нашим хлопцям, бо їм потрібна і їжа, і також одяг, і також зателефонують вам і дізнаються про ту допомогу, яка буде необхідна. А взагалі чи активні наші мешканці, зокрема нашого міста? Мені задали недавно питання, скільки я знаю, волонтерів. А мені прийшлося бути координатором. в центре допомога Днепра, на Карла Марса 119. И я сказал, что я знаю где-то ну, полмиллиона, 500 тысяч волонтеров. Мне сказали, как так? Я говорю, где-то половина города пришла помочь. Поэтому у нас Днепропетровск это вообще, ну, говорят, везде так сейчас. Я не могу проанализировать, да, нет у меня э, таких социологий, да, где, как, активность волонтерства. Но мне кажется, это просто, ну, какое-то государство в государстве, да. Днепропетровск не первый город в Украине, но не второй. И днепропетровчане это какие-то другие люди. Даже вот. изменилось люди, так? Они, наверное, всегда такими были, просто не было таких вызовов серьезных, и не было таких возможностей реализации своих душевных вот этих вот, ну, своей души, скажем так, своего душевного потенциала, давать что-то другим, давать что-то другому. А тут оно появилась такая возможность, к сожалению, события не самые приятные, да, для того, чтобы такая, ну, вот для реализации этих возможностей, но люди реализовывают себя и в этом, и делают это очень душевно и очень, очень классно. И очень стыдно, что и дети выховывают у патриотичному стиле, и растут маленькие патриоты. Наши дети – это вообще отдельная история. Мы вчера забирали сетку, которую сплели в 28-й гимназии Учитель, к сожалению, я не знаю, преподаватель истории, Людочка, большое спасибо ее и ее детям. Максютенко Ирина Ивановна, директор 30... 53-й, по-моему, школы, или 35-й, сейчас не могу сказать точно, приехали в госпиталь, привезли одноразовые посуды, собрали денег, рассчитались там со строителями, которые проводили канализацию. Школы, это вообще, наши дети, это вообще, дают концерты для солдат, приезжают в госпиталь, рассказывают стихи, ходят по палатам, если можно, да, к тем, кому можно. Наши дети об этом напишут книги. И когда мы будем опешаться новым украинцам? Моей дочери 15 лет, я вам скажу, вот я ей горжусь, и в ее лице у нас нету сейчас детей, там, возрасте, там, вот, наверное, от трех и до... Сколько у нас ребенок? До 16 лет, после 16 все уже взрослые. И вот эти дети от 3 до 15 лет, они тоже стали, к сожалению, а может быть, к счастью, очень взрослыми и очень гражданами. Больше, чем много 60-70-летних, вот которые всю жизнь здесь прожили. Так они вболевают, щиро вболевают, в за наших військовых. Они-то родились европейцами, родились в отличие от нас. Это мы пришли в Европу как бы в гости, да, из Советского Союза, они родились уже, это другое поколение, они по-другому, поколение индива, они продвинутые, они вообще смотрят по-другому на жизнь, и они будут жить по-другому, все для них. И для этих детей наши хлопцы на сходе боронить краину, только для них, только для них не только для них, они защищают старость, конечно, да, они защищают тех, которые, наверное, ненавидят, да, вот этих наших солдат, есть и такие, они их защищают в этот же момент, они не разбирают, они стоят за наше государство, но вот эти дети, и мы сегодня похороны, к сожалению, наш парень один погиб из нашего сектора, из, ну, из фанатов, ему бы в мае исполнилось 20 лет, очень тяжело об этом говорить, вот сейчас он онлайн, в этот момент его хоронят, я не могу там присутствовать, я присутствую у вас, мне сказали быть здесь, и я здесь, это очень тяжело, да, Це вже шестой парень наш фанат уходить, и Це страшно. Але це все ради, ради того, щоб государство України зберігалося як государство. До речі, ставлення до фанатів також дуже змінилося у позитивному руслі у зв'язку з цими подіями. Бо багато хто вважав фанатів людьми, які вони просто дивляться футбол і нічого більше не, не можуть. Так? Але виявилися люди, справ... справжні патріоти. люди они, те, которые боронят нашу страну сейчас. Ну и сами фанаты несколько, наверное, стеснялись себя в обществе ассоциировать, да, среди соседей, что они футбольные болельщики. У меня многие соседи узнали не то, что я там езжу, да, там 15 лет, то, что я вообще футбол смотрю по телевизору, да, некоторые узнали вот об этом. Да, изменилось отношение, потому что фанаты оказались в авангарде этого движения, и сейчас, да, они не замутили это все и отошли, задумали романтики, а используют негодяя, побеждают герои. Они и есть романтики, они и есть герои, они сами делали и сами реализовывают, да, мы они, а мы. Потому что кто-то может там, кто-то нужен здесь. Каждый просто делает свое дело. Поверьте мне, фанаты очень активно участвуют в этом движении. И в волонтерстве, и в боевых действиях, и везде, где могут. Это одна из самых, наверное, активных сейчас слоев населения. Один из самых активных. Ну, один, я не хочу идеализировать, нету идеальных. Но я горжусь тем, что я представляю этих ребят. И очень шкода, что лучшие хлопцы, на жаль, загибать. єдина надія, що вміст одного подібного стане десять ще кращих, хоча краще, це настає герої. Очень трудно об этом говорить. Так, без сліз справді не можна згадувати хлопців, які вже загинули. <как> І хочеться вірити в те, що всі, хто зараз на сході, повернуться живими у своїй родини. На жаль, час ефіру добігає кінця, наостанок, от поза ефіром, з вами говорили, що війна вже дуже скоро закінчиться. Это слова, мабуть, тех военных, с которыми вы спілкуєтесь, Вот трошечки про это расскажите. По-другому не может быть. Просто если по-другому, значит, не будет страны. Вот нету будущего тогда. У нас один вариант. Либо война заканчивается, война может закончиться только победой. Я не знаю, границами Минских соглашений, еще какими-то, но только победой. Да? Нет у нас войны. Замороженный конфликт – это всегда война, поэтому замороженного не может быть победой. А как скоро и быстро это будет, это только зависит от решительности наших не солдат, не наших героев-патриотов, а от решительных действий и грамотных наших политиков и наших правителей. Мы очень надеемся на то, что все, что они делают, все, что они переговаривают, все команды, которые отдают, все правильные, потому что по-любому за это придется отвечать. На этой ноте завершаем наш эфир и гадаем, что ваши слова. Це справді це війна дуже скоро закінчиться. Велика вам вдячність за вашу роботу за допомогу. Велика вдячність усім небайдужим дніпропетровцям, які допомагають. Не зупиняйтеся, бо допомога дуже потрібна. Хлопцям в лікарнях, в лікарнях та також тим хлопцям, які досі боронять нашу державу на сході. Дякую, що ви були з нами. Перша частина ефіру добігла кінця. Прямо зараз для вас сюжет з порадами психолога вже зовсім на іншу тему. А потім майстер-клас. Тож залишайтеся з нами.